Обычно подъезды выглядят так: новостройка, пятиэтажка или панелька. По программе «Мой подъезд» все можно изменить по собственному эскизу, и это несложно. Соберитесь с соседями и обсудите, каким хотите видеть свой подъезд. Решение об участии в программе «Мой подъезд» отдайте в управляющую компанию. Ваш взнос – это 5% от стоимости всего ремонта. В среднем получится 600 рублей с каждой квартирой. Остальные деньги на ремонт доплатит управляющая компания и правительство Московской области. Так можно выбрать цветовое решение, поменять окна и освещение, отремонтировать стены, пол, входную группу и поставить хорошие двери. Подробная информация на сайте меняемподъезды.ру.